Уровень соперника был низкий, но и командная игра была на высоком уровне. Из этого был такой счет. А, собственно, это чем-то напомнило регулярный чемпионат, когда вы тоже выносите соперников с крупным да. счетом. Да, напомнило. Потому что на, мы думали, что на турнире такого уровня не будет таких слабых команд, как это. Ну, спасибо партнерам, которые предоставляли мне такие возможности забивать. Я забивал. Ну, из этих пяти, отметь какой-то, какой тебе больше всего понравился? Может быть, какой у тебя в голове крутился, и ты хотел воплотить эту голевую задумку, и как она получилась? Это страшного понравился, который хотел забить давно. Я исполняю страшные, я их отрабатываю, мне доверяют бить. Ну, в этом матче у тебя было э, два амплуа, в принципе, где тебе более комфортно играть? Расскажи о своих функциях в первом случае и во втором. Ну, в первом случае, в первом тайме я играл на свой, своей обычной позиции под нападающего, а второй тренер решил мне провести новую позицию нападающего. Ну, в общем, мне удобно и на той, той позиции играть. То есть для тебя это как бы дебют, ты в регулярном чемпионате не играл на позиции центра форварда? Дебют. Не играл до этого. Ну, мы стараемся прибавить с каждым годом в своей игре, в своих навыках, и, наверное, все идет правильно, вверх.